Да, она стоит 16 миллионов, но можно нам то же самое за 1,5. Как купить кухню? Говорим о ваших хотелках. Как часто вы пользуетесь вытяжкой? Где у вас будут храниться кастрюли? Не питайте иллюзий. 10 квадратных метров в течение 1 месяца. Шла кухня, а что-то с ней не так. И на этот вопрос мне, к сожалению, никто не может ответить. Будет качество хуже. Не может стоить меньше 1 000 000 рублей. Не получится. Всегда рекомендую выбирать не только продукт, но и людей. Мы работаем с теми производителями, которые очень дорожат своей репутацией. Я готова брать на себя определенные риски. Потом мы вместе пьем чай на вашей кухне.